Пристрелочные, пауза, полный пакет. Экипаж установки «Град» работает по высоте, которая прилегает к поселку Клещеевка, отсекает боевиков, которые пытаются спускаться в поселок. Град, пока хлам. Вот руины Клещеевки, где держат оборону наши бойцы, а вот холм высотой 200 метров с укрепрайоном боевиков. Если мы противника остановим на подступах к нашим позициям, соответственно, и пехоте будет легче. Такие потери, что вот очередная группа украинских штурмовиков бежит обратно уже после первого на пути прилета. Это работает ствольная артиллерия. Часть осколков скашивают боевиков на ходу. Отлично, все, молодцы, уходите. Так, мы тоже будем быстро сворачиваться. Ну что, мы поехали тогда? Подождите минут 15-20. Да? Да. Хорошо, что мы послушались совета. Прилетает ответ с украинских позиций. Кассетный боеприпас. Слышно, как он разрывается в воздухе, засыпая землю мелкими гранатами. Кассеты, которые Украине поставили американцы, противник использует в Клещеевке постоянно, говорят бойцы Ахмата. Они держат здесь рубежи. Обычные снаряды для установки М777 у боевиков в дефиците. Главное, в дневное время особо не высвечиваться в своей позиции, если нет необходимости, вообще никуда не высовываться. Потому что птичка бывает иногда, когда низко летит, слышно, высоко ее не слышно. Натыкаемся на эту птичку почти в упор. Летает беспилотник вражеский, самолетного типа. Что, поехали? В самой Клещеевке и вовсе нужно выжимать из техники максимум. Небо кишит дронами. Рома, оператор беспилотника, вытянул усилитель сигнала на улицу и работает из укрытия. Говорит, в Клещеевке с обеих сторон работает множество станций радиоэлектронной борьбы. Бывают потери птиц до 3-4 в день. Так что бойцам 4-й бригады квадрокоптеры сейчас особенно нужны. Надежда на поддержку из тыла. Тем более, что вместе со спецназом Ахмата они начали выбивать противника с высоты под Клещеевкой. Часть вражеского опорника в лесопосадке, часть в голом поле, где главное укрытие вот этот ДОТ, внутри с десяток боевиков. Наши бойцы бьют птуром. Стены прочные, но после серии ударов бетон начинает крошиться. 5 ракет ушло в один ДОТ, чтобы его расколыхать, чтобы он развалился. Есть. Красавец. Выход нашей пехоты подбирается близко к боевику, заставляя его суетиться. Пытается бросить гранату, но она застревает под навесом. Противник отходит. Следующая огневая точка противника, где уже 2 украинских стрелка, уничтожена из автоматического гранатомета. 300-й. Наконец, этот блиндаж. Точным выстрелом его разносит в щепки наш танк. Один огонь! В этом бою почти половина холма над Клещеевкой перешла под контроль наших сил. Все произошло так быстро, что этой группе боевиков командиры не успели сообщить о потере позиций. Они идут к ним, как ни в чем не бывало. 4-5 идут. Скажи, предупреди их быстрее. Вот украинский солдат спокойно проходит в паре метров от нашего бойца. Второй прыгает в блиндаж и тут же получает очередь из автомата. Украинские боевики так растерялись, что стали стрелять в своих. Мои бойцы начали наносить огневое поражение по противнику подходящему. Те, которые уже успели подойти, подумали, что, свои отстреливаются, надо же нам, значит, туда стрелять. И они начали также по своим, тем, кто в хвосте был. Рядом бегают люди, помогают, там особо в лица не смотришь. Ситуация становилась все более абсурдной. Вот наш стрелок ведет огонь, а ВСУшник прикрывает его из-за спины, кидает в своих гранаты. Они чуть дальше, 100 метров, блиндажа малого, 100-150 метров там лежат. Те не могут голову оторвать от земли. Затем одному из боевиков удается подобраться к нашим, но все тот же украинский солдат кричит ему из кустов, чтобы тот опустил оружие. В полной растерянности садится к нашим ребятам в блиндаж. Че они мутят? Он что, сдался? Да, по-моему. Это что вообще было сейчас? Вообще, что творится? Если бы начал бы как-то действовать, все, хана. Это что вообще происходит? Пускай они его свяжут. Боевики в итоге сдали оружие, остальные откатились назад под обстрелом. Часть позиций противника нашим войскам удалось удержать. Бои за высоту под Клещеевкой продолжаются. Дмитрий Кулько, Павел Лихолетов, Илья Репнин, Первый канал.